Видишь, невзначай. Невзначай. За вами примечай. Извольте же идти. Разбудите, боюсь. Да полнотес! Кто более вам мил? Есть многие родные. Постоянный вкус в мужьях всего дороже. Брат, женишься, тогда меня вспомяй. От скуки будешь ты блестеть одно и то же. Вернулись холостые. На ком жениться мне? Вы прежде были здесь, в полку, в том, в Гренадерском. В его услышь, что хотите вы сказать, новоземлянском мушкетерском. Не мастерица я, полки-то различаю. Ваш шпиц, прелестный шпиц, не более надежный. Собчатский, что такое? С ума сошел? Пустое. Не я сказал. Ты знаешь ли обчаться? Да. С ума сошел. А, стой! Достаньте свой рожон! Он глухота, большой порог! Отцы мои! Кто в уме расстроен, так все равно окникли, опетьяль. От Чацкого мне жаль. По-христиански так он жалости достоин. А у меня к тебе влечение. Пустой я человек, шалун и вертоправ. Чисто сердечно, слезно каюсь. Ась не пидюсь. Моя жена уж более не ляжет спать одна. Так видно, никогда бедняжки не ложится. Я в Софье Павловне не вижу ничего завидного. Дай бог ей век прожить богато. Швейцария произвел ленивую детей. Не видел ничего. Не знаешь, где был? Куда ты вышел, синей не запер, а чего? Я твоих проказ. Вот он, Кузнецкий мост, наряды и обновы. Там научился ты любовников сводить. Пороче, я тебя исправлю.